Ну что ж, от до нас у гости и завиталы, прекрасни, талановыти и смешни. Девчата из команды КВН, любимая Рита и Даша, привет. привет Девочки, привет. ну что, сегодня финал, к которому вы шли целый сезон КВНовский. Расскажите, готовы? Готовы. Готовы? У выбора нет. А у вас выбора нет? У То нас есть... выбора нет, да. Ну, как Почему? Вас уже заставили? Дошли, раз уж дошли, нужно играть. Ну, конечно, не очень хотели, но... Не, Вы... на самом деле мы очень волнуемся. Хотим, конечно же, представить наш университет достойно. Но думаю, у нас получится наше место. Так. Вы надеетесь. Хорошо. Девочки, второй вопрос, почему пришли только вдвоем? Остальные еще не проснулись или не успели накраситься? Или как у вас там в команде происходит? Я а просто цифра. не знаю. А, нет, на самом деле пришли вдвоем, потому что так более рационально, нам же, вы понимаете, нужно еще готовиться. У нас все-таки а, три то есть конкурса. Вы почти не нужны участники команды, вам не и надо готовиться, мы вам нечего учить. Роль да? Пока их нет, мы здесь как бы, они пускай там дома поспать. То есть вы такие телевизионные, телевизионная часть команды. Мы просто уже все выучили, мы такие молодцы, умницы, а все остальные репетируют. Понятно. Девочки, помимо Лиги КВН Сагаситас, где в этом сезоне в этом году участвовали, я знаю, вы играли в Лиге Смеха. Играете, хорошо играете. Скажите, в чем отличие вообще Лиги Смеха от КВН? Ну вот по формату есть ли вообще какая-то разница? Ну, а, вообще-то, мы, мы на самом деле играем в трех лигах. То есть это Лига КВН. А лиг. Да, мы финалисты трех лиг. Это Лига КВН Сагасидес, а которая вот у нас будет. А, дальше у нас Восток Юэй, которая лига, это в Харькове, Харьковская лига. И а, Лига Смеха Север. В принципе, вот, которую мы тоже в Харькове играем. Во всех лигах мы, слава богу, дошли до финала. Це Гасітес це перший фінал, який у нас буде. І вот старт, найволнітельніший фінальний. А... «Ліга сміху насправді дуже суттєва різниця. Да. Тому що там майже театр потрібно показувати з цими декораціями, з усіма ефектами. Ну, тобто, То дуже дуже, дуже ну, якби незвично було з Ковеном, але дуже цікаво. Да, Мы привыкли, что в КВН, то есть смешной номер, э, очень классно, второй смешной номер, третий смешной номер, то есть там больше номера, да, в КВН? В Лиге Смеха это постановка, то есть это одна идея, которая вот есть начало, есть конец, и все шесть минут ты шутишь об одной теме, не переключаясь. Поэтому в этом и сложность. Хотя вот на самом деле мы вот уже, когда играешь сначала в игру смеха, потом нужно писать номера на КВН. Мы сидим уже, думаем, боже, как их написать, потому что у нас уже вот в голове цельные какие-то номера, цельная программа. Можно ну. мы будем околись с режиссером. Мысли в Ну скажите, какие конкурсы сегодня будут? Вы же уже готовились. Давайте подготовим зрителей, которые придут, скорее всего вас смотреть мы так придут Сереж придут ну, придут придут ну давайте подготовим что будем показывать первый конкурс это фристайл как обычно а второй конкурс с финальным номером так и называется там мы покажем свое домашнее здание и Третий mm -hmm. конкурс это стендап и еще будет... Наш любимый... Наш любимый разминка. Все а. а, будет Прям кишка команды. не ему... Так чекаем. А кто стендап у вас читает? Вот просто интересно. Для нас стендап... Это будет сюрприз для нас. А, то есть... Нельзя раскрывать карты. Да, скажем так, это... Это поэрично. Поэрично, потому что мы еще этого не делали. для нашої команди, перша да. наша команда зустрічалася з таким жанром, як стендап. Да. Ми думаємо, ну, хтось з Ренесансу точно буде. Понятно, логічно, логічно. Не точно вийде. Ну, це теж, я думаю, що один наш любимий. Другий, після розмінки, да? Редакторы все делают, все для любимой команды. Скажите, вот интересно, я думаю, зрителям нашим за кулисой такое немножко КВН. -а, когда у вас проходит редактура? Вот как рано нужно подать свой какой-то материал готовый редактору Вове, чтобы он сказал, это смешно, это не смешно, это ставьте, это нет. Ну вот, когда вы подали? Вот сегодня игра, когда вы впервые ему показали свой материал? Два дня назад. Как да. только Вова приехал, все. вот только он с маршрутки встал, мы Вов, ты вы приехал? Его так, вы его так встретили, да? Вов, ты здесь, ну давай, мы уже готовы, мы на сцене, давай, подходи. Выходит из маршрутки, там уже его ждете, вы Вова, Борисов, случай в аптеке! И тогда сразу. Да, да, примерно так все происходит. Ну, как бы мы первая команда, которая показала свою Борисову. Ну, это уже по традиции, наверное. Я думаю, да? любимая команда Вовы Борисов, он ну, был у нас это в гостях. Мы очень сильно надеемся. Он был у нас и в гостях и говорил, что, что, что любит команды, которые рано подают ему свой материал. Поэтому, видите, оправдали название. К сожалению, да. с Востоком у нас не так. так Вова мы просто редактор сборы. еще в одной лиге восток юэй И вот получается, лига это будет 7. -го. У нас ä, Лига смеха финал 7 декабря, а Восток 8. -го. 8 декабря. А, то есть, чтобы два раза не ездить в Харьков, так? Да, типа, ну, это как бы очень удобно по поводу там вот территориально, да, чтобы мы не ездили два раза, но очень неудобно в плане игры, потому что у нас две редактуры будет непонятно, как это происходит, потому что ты когда, сля, будет... Ты пати. когда будет... Когда будет... Будет редактура. <laughs> Наверное, отредактируемся ночью. Потому что у нас генпрогон получается 7 числа в то время, когда на востоке будет генеральная репетиция. Ну, вернее, сбор программы. Да, сбор программы на востоке. Поэтому, я думаю, мы не любимая команда в Востоке <laughs> Борисова. Но он <смех> понимает <смех> это. Да, он понимает это, и как бы нам все-таки идут на уступки, на какие-то девочки, так Может, как вы финалистки оп? трех лиг, ладно, так, быть. А -а, похвалили себя. Ладно, девочки, давайте теперь уже нам пора закругляться. У нас очень-очень, к сожалению, мало эфирного времени. Давайте пригласите своих а, фанатов из Сумчан и, возможно, там гостей города, которые приехали сегодня специально, чтобы посмотреть на вашу игру. Пригласите их, пожалуйста, сегодня на, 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 на игру. Вот туда, вот в ту. Дырочку. Любимые наши, долгожданные, приходите, пожалуйста, сегодня на игру, мы будем вас удивлять, как обычно, мы будем рады вас видеть, только для вас мы, в принципе, выступаем, не для жюри, не для мамы с папой, ну это, конечно, тоже есть, а именно для вас, мы очень всегда рады а вам, мы, мы всегда рады тому, что вы нас тепло встречаете, надеемся, сегодня будет так же, спасибо вам большое за то, что вы у нас есть. Чекаємо вас, що ж це була команда КВН любима, точніше дві представниці Ріта і Даша. Сподіваю, сподіваюся, дуже сподіваюся, що сьогодні ввечері вони будуть ще спішніші ніж зараз. Ну а ми повернемося в цю студію вже за мить.